Всем привет! Я сегодня решила открыть занавески, чтобы вам не так скучно было смотреть на мой белый фон. Итак, сегодня у нас на фоне Нью-Йорк! Собственно, я думала записать видео о погоде, а потом подумала, будет легче говорить о погоде, если вам сначала рассказать в общем о стране. На самом деле о Новой Зеландии все так мало знают, наверное, потому что она так далеко, но она какая-то малоизвестная. Я подумала, почему бы вам сегодня не рассказать в общем о стране, чтобы вы имели представление, что это вообще такое. Как вам известно, Новая Зеландия находится в южном полушарии. Я вам уже это рассказала в прошлом видео. И если вы представите себе карту мира, то Новая Зеландия находится на юго-востоке, в самом низу, рядом с Австралией, но только еще ниже, южнее и восточнее. Новая Зеландия располагается на двух островах, и они называются Северный и Южный. Да, не очень креативно, но зато легко запомнить. Столицей Новой Зеландии является город Веллингтон. Он находится прямо посередине страны. Я слышала, что столицу когда-то перенесли из Окленда в Веллингтон, чтобы всем фермерам было удобно туда добираться. А Окленд является самым крупным городом, и он располагается на севере. Ну, как вам сказать, крупный? В Новой Зеландии проживает 4,5 миллиона человек, а территория у нас 75-я в мире. То есть мы примерно как Италия. Или, чуть меньше Японии. И представьте себе Японию со 130 миллионами человеками, и у нас в Новой Зеландии всего 4,5. Да, у нас куча территорий, куча лесов, заповедников, парков. И когда мы говорим о городах, о крупных городах, вот Окленд у нас самый крупный. В Окленде проживает 1,5 миллиона человек. Остальные города — это 500 тысяч, 300 тысяч, и это крупные. То есть для Новой Зеландии маленький город — это, наверное, где проживает 10 тысяч, и все равно это город. Что у нас есть из крупных городов, Значит, Крайстчерч. Вы, наверное, про него много слышали в новостях. Там всегда землетрясение. Если я не ошибаюсь, он находится рядом со стыком двух плит, и из-за этого там часто происходит землетрясение. Веллингтон крупный. Гамильтон крупный, хотя, когда из Окленда едешь в Гамильтон, кажется, что это деревня. В Новой Зеландии субтропический климат на Северном острове и умеренный на Южном. Но здесь вы найдете на самом деле все, что только вашей душе угодно. Хотите пляжи, море? Пожалуйста. Хотите горы и кататься на лыжах? Пожалуйста. Хотите леса? Пожалуйста. Хотите озера? Хотите реки? Все есть. Также в Новой Зеландии тысячи эндемиков, то есть тысячи растений и животных, которые не встречаются больше нигде в мире, а встречаются только в Новой Зеландии. В Новой Зеландии всего 1 часовой пояс на всю страну, на самом деле она такая узенькая, что там больше и не надо, и это очень удобно, потому что можно созваниваться с любым городом и не думать, сколько там у них сейчас времени, они работают, не работают. Новая Зеландия всегда находится наверху в различных мировых рейтингах. Мы на данный момент являемся 4-ми по индексу миролюбия, то бишь безопасности в мире, 2-ми по индексу восприятия коррупции, то есть мы не коррупционны, 2-я страна в мире, 2-ми по отсутствию барьеров для ведения частного бизнеса, и это правда, очень легко в Новой Зеландии открыть частный бизнес и вести его, 7-ми по развитию человеческого потенциала. Валюта в Новой Зеландии — это новозеландский доллар. Когда я ехала сюда в начале января 2016 года, я покупала доллары США, и тогда курс был 1 новозеландский доллар равнялся 66 центам доллара США. На самом деле, сейчас до сих пор оно примерно такая же осталась цена, но новозеландский доллар сильно упал в последнее время, потому что правительство пытается занизить курс доллара, чтобы
легче было экспорту. Новой Зеландией управляет парламент. Но мы также находимся в содружестве королевств вместе с такими странами, как Великобритания, Канада и Австралия. И, соответственно, наша королева — это королева Великобритании. У нас на новозеландском флаге есть этот Union Jack, флаг Великобритании. Однако на данный момент идет референдум по поводу смены флага, потому что новозеландское правительство считает, что нас очень часто путают с Австралией. И на самом деле флаги очень похожи. Но почему именно мы должны сменить флаг, а не Австралия, неизвестно. И на самом деле, хотят ли люди сменять флаг, тоже пока непонятно. По предварительным голосованиям многим не нравятся отобранные варианты, и они просто хотят оставить старый флаг. Так что, может быть, еще ничего и не изменится. Государственный язык здесь английский, а также язык маори, язык местного населения. Собственно, о маори я, пожалуй, сделаю отдельное видео, потому что это довольно большая тема. А также государственным языком является язык жестов. Не знаю, чем новозеландский язык жестов отличается от российского языка жестов. Не могу вам сказать. Акцента особого у новозеландцев нет. Ну, хорошо, акцент есть. Англоязычный человек всегда различит, если вы из Новой Зеландии, или там Австралии, Америки. Но если вы учили язык в России и приедете в Новую Зеландию, то вам не будет казаться, что, боже мой, они говорят с таким акцентом, я ничего не понимаю. Нет, нормальный английский язык, все понятно. Чем занимается страна? Главное для нас это туризм, а также экспорт молока, мяса и вина. У нас в Новой Зеландии больше овец, чем людей. И, собственно, из-за того, что у нас куча крупнорогатого скота, овцы входят в крупнорогатый скот, из-за того, что у нас куча животных, над Новой Зеландией озоновая дыра. И это проблема. Но все не так плохо. Собственно, одна из причин, почему Новая Зеландия так развита, потому что мы не тратим деньги на армию или завоевание космоса. Наша армия — это, пожалуй, 4 корабля, которые стоят в порту. Они, наверное, уже далеко даже и не отплывут. Кто будет нападать на Новую Зеландию? Мы так далеко находимся ото всех. Сюда пока приедешь, приплывешь или прилетишь, уже всякое желание отпадет сражаться. Да и сухопутной армии, в принципе, некуда идти. У нас повсюду вокруг вода, живем на острове, поэтому смысла в ней тоже особого нет. И вот все деньги тратятся на развитие страны, на обычных людей, что я считаю большим плюсом. Что ж, спасибо вам большое за просмотр, надеюсь, вам было интересно узнать про Новую Зеландию в общем, так сказать, ликбез. Пишите в комментариях, что вы думаете, знали ли вы про Новую Зеландию, эту информацию не знали, или что до этого вы знали про Новую Зеландию. Наверное, все знают то, что здесь снимался «Властелин колец», а еще Power Rangers и какие-то еще шоу. И увидимся с вами в следующих видео. Пока-пока!